Короче, тут много всего. Это, короче, 3 помещения. Там сральник, тут вода, тут котлы. Тут вода, накопитель, трубы-рубы. Вон там подача, водоподготовка, канава, фильтры, насос, бочки. Поплавок! Фильтра, краны, ручек нет. Ничего нет. Туда куда-то там, не знаю, куда-то пошел. Пошел туда водичка. Радиатор. Везде радиаторы. Тут радиатор. Бочка. Это малый брат, это большой брат. Это газовый брат. Это гидрострелка. Там гидрострелка. Все в гидрострелка. Тут Вася мозги. Тут умный брат. Тут Висман. Тут компрессора, чтобы все осушать и все продавливать воздухом. Чтобы на зиму это все продавливать и сливать. Но тут работали нормальные пацаны. Они просто все пораскручивали и не задавили воздухом. То есть оно все джарджавели сделало. Тут газовая байда. Тут солнечная, вон солнце. Тут камин. Даже от камина, короче, дрова подкидываешь, и в камине встроенный теплообменник. И он, короче, от дров, короче, хуярит тут все. Вот, это бочка для бассейна, подогрев бассейна воды. Это для еще чего-то. То есть эта бочка греет эту бочку. Это шарики эти, группа безопасности. Это... Тут очень много всего. Тут, короче, горячая вода. Тут под с котла, подача с котла. Тут циркуляция горячей воды. Тут обратка на котел. Тут подача солнца. Тут обратка солнца. Тут холодная вода. Холодная вода вверх пошел. Вот сейчас мы будем открывать холодную воду. Набирать что-то. А тут надо закрыть. Ой, ну тут да, тут такая. Уф-уф. Тут, короче, тут вот так умеет делать. Это краник, короче, вон, видишь? Краник, оказывается. Вот это стравливалка там. Тут насос, тут расходомер, тут Вася расходомер. Уф, тут какой-то двойной бачок. Я даже не знаю, что это. Гидрострелка, это теплообменник называется, гидрострелка. Там подача, тут разные теплоносители. Тут это я даже не понял, что это. Но, по-моему, это надо снять, разобрать как-то. Я не знаю, что это. О, это теплообменник. Да, это теплообменник. Это для чего-то. Вот так вот. Тут тоже очень много труб. Очень много всего. Какая-то башка. Все в безопасностях, все в воздухоотводчиках. Тут подача батареи, обратка батареи, подача пол, обратка пол, подача бас, обратка бас. Это подогрев воды в бассейне. Тут много всего. Тут Вася гидрострелка тоже все. Это все на меди, все спаяно. Все уже вот в таком состоянии, да. Уф. Ну, вот так вот.